de l'effet spectacle et le maximum du rendement, du coefficient du rendement. Все натурально, все действия должны быть натуральными. Tout est fait d'une manière naturelle, toutes les actions doivent être faites d'une manière naturelle. И все базируется на инстинкте самосохранения, Et tout est basé sur l'instinct de survie. на том, что заложено в нас природой. Sur ce qui est basé en nous par la nature, ce qui est donné en nous par la nature. D'accord. Et donc, quelles sont les origines de cet art martial? Est-ce que vous avez pioché quelque part pour vous inspirer ou c'est venu avec la pratique? Откуда идут истоки этого боевого направления? Пришло просто так или вы исследовали, это в результате опыта пришло? Ну, комбат Русь – это синтез, вот, отработанный уже временем, опытом, бойцовским. Значит, в основе лежит это наши отечественные виды единоборств, самбо, в частности, значит, рукопашный бой. Вот, и вот комбат Русь питала вот эту основу в себя. Ну и плюс знания других дисциплин. И здесь у нас отработанный синтез получился, вот комбат Русь. Le combat russe, c'est la synthèse de plusieurs disciplines, des arts martiaux russes. Par exemple, le sambo, le combat corps à corps, ce sont les arts martiaux de la Russie. Donc cette synthèse, elle constitue les fondations du combat russe. D'accord. Et donc vous diriez que cet art martial, enfin, c'est un art martial à part entière ou simplement une méthode de défense? Это отдельное боевое направление или способ самообороны? Это спортивная боевая система, которая адаптивно вписывается и в режим спорта, и в режим боевых действий. C'est un système de sport et de combat, donc il peut être utilisé dans le volet sportif, aussi bien que dans la situation du combat réel. D'accord. В зависимости от задач, которые стоят перед человеком, где он находится, или в рамках спортивного режима работы, или в рамках, значит, каких-то боевых действий. Значит, ну, суть одна и та же. En fonction des circonstances où se trouve le combattant, soit sur un tatami, soit vraiment dans des situations réelles du combat. D'accord. Vous diriez que la version sportive apporte un plus à la version, on va dire, de combat réel, ou la démarche est inverse? C'est-à-dire que c'est le combat réel qui apporte un plus à la version sportive. Вы могли бы сказать, что спортивное направление приносит плюс по отношению к боевому направлению, или наоборот, боевое направление более выгодно по отношению к спортивному? Ну, здесь 50 на 50. Как я говорил уже на занятиях, ну, 50 на 50. Il y a 50-50 dans ce cas-là. Потому что уже говорил на тренинге, что спортсменам не хватает бойцовской жесткости. Les sportifs, il manque les techniques rudes des combattants réels. Вот, а боевикам, допустим, не хватает спортивной гибкости. Et les combattants réels, il manque la souplesse sportive. И вот здесь комбат Русь, он как раз вот сочетает это все, и гибкость, и жесткость, и как бы рациональность. Le combat russe, il combine la souplesse et le côté rude d'une manière rationnelle. C'est une sorte de combinaison en fait. D'accord. Et qu'y a-t-il de nouveau dans ce système, dans cette méthode? Что есть нового в этой системе? В этой системе надо больше всего как методика, в принципе, преподношение материала. Здесь все, несколько понятно. Так, технический арсенал, ну, значит... C'est plutôt une méthode de l'enseignement du matériau. C'est un arsenal des techniques différentes. Методика преподношения материала, методика, значит, тренинга. И, опять же, образный язык, здесь все в спайке как бы работает. Les tactiques, les méthodes de l'entraînement, le langage imagé pour véhiculer l'idée. Donc. Каждый может увидеть что-то свое. Вот боец любой дисциплины, джиу-джитсу скажет, здесь много нашего, значит. Самбист увидит наши техники. Боксеры удивятся, значит, хорошо отработан, поставлен боксерским ударом. Chaque sportif, chaque représentant d'une discipline va retrouver du sien dans le combat russe. Un spécialiste du jiu-jitsu, il va trouver des techniques inhérentes à ce style
Le samboïste, il va dire, mais il y a bien des techniques qui sont prises dans le sambo. Par exemple, un boxeur, il va dire, il y a des frappes, il y a des esquives, c'est de la boxe. Et on pratique le lancer de couteaux et de divers instruments. Quel est le rapport en fait entre le combat russe et les armes? И также вы практикуете метание ножей, какая связь между оружием и боевым искусством. Нет, ну это все как бы в спайке всегда было, как бы. Tout a été toujours considéré en combinaison. Так же, как было фехтование Comme, на мечах, на шпагах, C'était на l'escrime палках, все это в спайке идет. avec des sabres, des escrimes. Это дополнение как бы к нашим техникам. C'est un supplément pour nos techniques. И это великолепный релакс, в частности, метание ножей. Et c'est une relaxation excellente, le lancer des couteaux. Très bien. Beaucoup de gens se demandent quelle est la différence entre le sambo et le systema avec le combat russe. Beaucoup de gens mélangent un peu tout ça. Qu'est-ce que vous leur diriez? Многие люди путают самбо, систему и комбат Русь. Что вы можете сказать по этому поводу? В чем Ну, отличие? что нас объединяет прежде всего? Tout d'abord, ce qui nous unit, Это наша ментальность c'est notre отечественная. mentalité russe. Менталитет, мышление наше, это нас объединяет. C'est une façon de penser. Просто есть свой опыт спортивный. Nous avons notre expérience du combat, Свои l'expérience изюминки. sportive. Естественно, мы знаем, что творится, значит, друг у друга, значит. Bien sûr, nous Где-то, может savons быть, даже учимся друг у друга, смотрим. les points forts des entraîneurs qui travaillent dans ces styles. On apprend les uns aux autres. Отличает немножко опыт свой, как бы у всех свои какие-то есть тонкости. Так Chacun a des сложно finesses. сразу все сказать, надо показывать, как бы тут. C'est difficile de dire tout de suite, il faut montrer peut-être. Нас больше объединяет все, чем различает. Это, как бы, On a plutôt des points en commun que de points qui nous séparent. самбо это вот прародитель всех наших техник, это основа основ отечественного, значит, движения вот, единоборства. Le sambo, c'est le grand parent de beaucoup de styles d'arts martiaux. Donc, c'est vraiment cet art martial est le fondement de beaucoup d'arts martiaux. Est-ce que vous pouvez nous expliquer comment vous êtes arrivé en France avec le combat russe? Можете ли вы объяснить, как вы приехали во Францию с комбат Русью? Во Францию мы приехали на фестиваль, который проходит в Берси ежегодно, традиционный фестиваль. И вот мы первый раз приехали в 2005 году, представили свою программу, вот, которая пошла на ура. В общем-то, по сути, мы были триумфаторами в данном случае нашего выступления. En France, nous sommes venus au Festival des Arts Martiaux de Bercy. On est venu pour la première fois en 2005 et c'était un grand succès. Pour nous, c'était un triomphe. On est très, très contents de notre démonstration. После этого мы выступали еще раз 6, значит, Après cela, представляли on Россию, a présenté 6 fois nos démonstrations. представляли российские боевые искусства. Nous avons présenté les arts martiaux russes. Ну, отсюда и появились последователи, заинтересованные люди, которым стало интересно заниматься этой, значит, системой. Вот. Après, donc, sont venus les entraîneurs qui ont pris intérêt à ce sport et qui ont commencé à le propager en France. Вот, естественно, появились люди, которые стали заинтересованы и захотели продвигать эту систему во Франции. Ils ont voulu promouvoir ce système en France. Здесь большую работу провел в этом направлении Эдди Росс. Eddie Ross a accompli un grand travail dans ce domaine. Вот, в данном случае Фабрис Фурман. Aussi Fabrice Fourmand. Все последователи, коллеги, сейчас уже практически во Франции очень много. Beaucoup d'instructeurs, клубов, des школ. collègues, il y a beaucoup d'écoles et de clubs en France actuellement. Включая и тебя, Жан-Шарль. En incluant toi, Jean-Charles. Merci.
Maintenant, on va parler un peu de vous. Et donc, à quel âge avez-vous commencé les arts martiaux? Сейчас поговорим немного о вас. Когда вы, в каком возрасте начали заниматься боевыми искусствами? Ну, я начал заниматься с детства. J'ai commencé à faire les arts martiaux В à пятом partir de классе, mon enfance, с à partir, пятого класса я начал сколько было заниматься лет? самбо. Ну, сколько там, 11 лет, наверное. c'est à partir de l'âge de 11 ans. Вот, с 11 лет начал заниматься самбо. Вот, более к старшему возрасту уже дзюдо. À l'âge plus avancé, j'ai fait du judo. Выступал на соревнованиях по J'ai юношам. participé aux compétitions parmi les juniors. Неплохо вот, шел. Но J'avais потом de bons résultats. были нюансы, как бы, и это, значит, в армии я уже начал заниматься боевыми искусствами. Puis dans l'armée, j'ai commencé à pratiquer les arts martiaux, d'autres arts martiaux aussi. Вот, вернувшись из армии, начал продолжать развивать это направление. Появились тоже круг друзей. Après l'armée, j'ai Значит, continué à единомышленников. faire les arts martiaux. J'ai eu des acolytes, les amis qui partageaient les mêmes idées. По крупицам собирали знания, On ramassait пока par все miettes les было закрыто у connaissances нас. parce que c'était défendu en URSS de faire des arts martiaux. Ну и так постепенно разные Et школы voilà, peu прошли. à peu, des écoles différentes ont surgi. Было повальное увлечение карате в свое время, восточным À l'époque, tout le monde единоборством. était intéressé par le karaté, par les arts martiaux d'Orient. Мы немножко отошли от своих истоков, потому что это было новым, как бы для нас интересно. C'était du nouveau et on s'est distancié un peu de nos arts martiaux. Джиу-джитсу, прошли долгий путь, в общем, в разных единоборствах On восточных. s'intéressait aussi à Jiu-Jitsu. В итоге мы поняли, что нет смысла отрываться от наших корней. Finalement, on a compris que ce n'est pas du tout intéressant de se distancier de nos racines russes. Вернулись опять же к истокам, к On est своему revenu à nos менталитету. sources, à notre mentalité. И поняли, что нам самим есть что Et показать, nous есть что avons рассказать. compris que nous avions des choses à montrer aux autres. И начали развивать именно вот свое Nous направление. avons commencé à développer notre propre style. Donc c'est comme ça que vous avez créé petit à petit le combat russe. Вот так вы и создали потихонечку Да, комбат. постепенно, А вы постепенно. как бы Но все здесь же замес на опыте преподавания, 20 c'est лет basé стажа sur с разными 20 ans аудиториями. d'expérience, sur l'expérience de l'enseignement avec des publics différents, Вот, разная аудитория, разный уровень, разная des подготовка, niveaux разных différents, de la назначений préparation différente, спортивного, боевого. des как бы, objectifs вот здесь. différents. Отсюда и все накладывается как бы вот на это вот всесторонность. Voilà, et donc la polyvalence de ce style est liée avec cette expérience diversifiée en fait. D'accord, donc vous avez tiré pour la partie combat pur, votre expérience en tant que militaire. Et puis en tant que sportif, pour la partie sportive. То есть вы использовали свой военный опыт для, так сказать, и свой спортивный опыт для создания системы. Ну, естественно. это Naturellement. Не только свой, а опыт Pas еще seulement своих mon товарищей, expérience, mais друзей, как aussi бы. l'expérience de mes camarades, de mes amis. Потому что здесь я не хочу сказать, что вот только вот мое, значит, Je ne peux pas dire que c'est здесь seulement, командное ça appartient мышление, все seulement à мы moi, вот общались, я учился у своих товарищей, где-то тоже что-то брал. aussi les pensées de mes camarades. Ну, просто я обобщил это все, как бы Je синтезировал, m'enrichissais как бы, aussi des techniques, des довел approches, до системности, как бы. des meilleurs instructeurs, des meilleurs entraîneurs. Donc j'ai synthétisé en fait cela dans un système. Vous avez pratiqué le combat libre au début des années 90. Vous avez, il me semble, notamment affronté Oleg Tektarov. Pourquoi pas avoir continué plus loin dans votre carrière de sportif? В 90-х годах вы участвовали в боях без правил и похоже, что сражались с Олегом Токтаровым. Почему вы не могли бы вы продолжить в эту карьеру? Ну, были другие задачи. J'avais как бы, d'autres objectifs, была другая работа, как бы, j'avais un autre travail, другие возможности. Как бы. d'autres possibilités. Вот, ну, что-то не срослось, как бы, не хватило вот этого бойцовского опыта. Пообщался, Quelque chose повалился в этом. n'était pas soudé. Вот, ну, всем не быть наверху, как бы.
великими Tout le бойцами. monde ne peut pas прочее. être des grands combattants, des combattants d'élite. Мое предназначение все-таки преподавание. Я Ma могу дать. prédestination était justement Ouais. l'enseignement. Вот. Надо понять, какая твоя стезя, Pour какое твое comprendre направление, le чем ты destin должен жить. Вот. ce Ну, dont Олегу je dois m'occuper. повезло больше, были другие возможности, как бы он вышел. У меня не было такой возможности, допустим. Вот. Ну и другим занялся, другие возможности, другие дела. Как бы. Oleg a eu plus de chance, Вот. donc il a pu utiliser ses chances et moi j'ai dû travailler. Donc. В этом деле главное вовремя закончить. Dans ce domaine, le principal c'est de s'arrêter en bon temps En bonne santé. et с хорошим здоровьем. Да, да. D'accord. Vous allez continuer à promouvoir votre style en dehors de la Russie. Avez-vous des ententes quant à l'avenir du combat russe? Des ententes. ça veut dire. Des attentes. Des attentes. D'accord. Qu'est-ce qu'il espère Oui, attentes, je sais, mais у вас есть планы по развитию комбат Русь за пределами России? Какие у вас ожидания по развитию этого стиля в мире? Планы есть, все будет зависеть от наших последователей, коллег. Но вот сейчас пока вот во Франции мы работаем. J'ai les plans, tout dépendra de mes élèves, de mes collègues. Actuellement, on travaille en Сейчас France. ведем переговоры, значит, с Америкой. On Тихонечко on как fait бы. des négociations aussi Вот. avec les Мы États-Unis летовали в d'Amérique. свое время, там уже какие-то в Болгарии ребята, значит, знают комбат En Русь Bulgarie, on connaît notre style. потихонечку. Как бы не форсируя, потихонечку, по мере интереса, по мере On ne force pas au fur et à mesure роста que l'intérêt коллег. s'éveille. Ну, кто знает, может быть, это выльется в серьезное как бы, предприятие. Qui sait, peut-être que ce sera une entreprise sérieuse. В любом случае, в данный момент я радуюсь просто вот нормальному общению как бы, с En коллегами, l'occurrence, je me заинтересованными réjouis людьми. d'une bonne atmosphère de communication avec mes collègues, des personnes intéressées. Мы делимся своими знаниями, Partageons nos connaissances. соответственно, тоже обрастаем каким-то опытом, значит, что-то мы даем, что-то мы Donc, получаем prenons взамен, aussi значит, une expérience. ну, взаимный труд. C'est un travail mutuel. En combat russe, on n'a pas uniquement cette notion de vouloir combattre et d'affrontement, on a aussi un aspect sur la santé. Qu'est-ce qu'il peut dire là-dessus? Комбат Русь это не только боевой стиль, но также и подход к здоровью. Что вы можете сказать по этому поводу? Естественно, да, боевые искусства, они всегда этим отличались, потому что, я говорю, здоровью научились гробить по жизни. Comme un antidote Oui, c'est ça, pour ne pas s'en occuper. pour pas s'en occuper. D'accord. Hop. Donc, et la dernière question que je voulais poser, quel conseil vous donneriez aux pratiquants de combat russe? Какой совет вы дали бы тем, кто занимается комбат Русь? Так, какой совет? Заниматься, работать над собой, самосовершенствоваться, не опускать руки. Faire du combat russe, bon, travailler à son perfectionnement, ne pas baisser les bras, donc être persévérant. Вот так. Voilà. Eh ben, très bien, merci. Очень хорошо, спасибо. Merci beaucoup. Ça va, ça va довольно, нормально все?